дорогие соотечественники. Слово предоставляется члену Общевоинского союза Украины Вадиму Соловьеву. Добрый день, друзья! Добрый день, киевляне и гости столицы, мы собрались здесь для того, чтобы выразить свое полное доверие к действиям нашего народного президента и нашей народного правительства. Действия, которые направлены на модернизацию всех сфер общественной и экономической жизни, на проведение таких необходимых в данной ситуации Украины реформ, которые уже давным-давно назрели. Мы все понимаем, что будет нелегко. Но мы готовы пройти этот путь вместе. Мы сделаем все, что зависит от нас, для того, чтобы каждый гражданин Украины жил в своей стране хорошо. И чтобы он мог с уверенностью смотреть в завтрашний день. Евроинтеграционный путь Украины должен проходить исключительно с учетом национальных интересов Украины. И никак иначе. Мы за евроинтеграцию, мы за подписание соглашения об ассоциации с Европейским Союзом. Но, дорогие, дорогие друзья, не путем краха украинской экономики. Поэтому мы собрались сегодня здесь.